we Приветствую всех! С вами Юлия Акунина, и я вас приглашаю в путешествие по миру. Сегодня я продолжаю свое путешествие по Флориде. У многих людей Флорида ассоциируется с Майами, а я вас познакомлю с Палм-Бич. Палм-Бич – сучасне курортное місто в США. Місто розташоване на східному збережжі півострова и штату Флорида. В окрузі Палм-Бич – у 104 кілометрах на північ від Майами. Из заходу омивається водами озера Уорс. Палм-Бич – самый восточный город штата Флорида в США. Палм-Бич ⁇ это старейший американский курорт. Уже более 100 лет здесь, на побережье Флориды, предпочитают отдыхать самые богатые люди страны. Палм-Бич составляет около 10 тысяч человек, но во время высокого сезона число проживающих в этом городке составляет около 30 тысяч человек. Этот город создавался как город роскошных вилл и изысканных отелей, где отдыхала аристократия начала 20 века. На сегодняшний день округ Палм-Бич является самым богатым округом штата Флорида по доходу населения. Сезон в Палм-Бич длится от начала осени до конца весны. Благодаря Гольфстриму здесь мягкий климат круглый год. Здесь такие же широкие пляжи, как и в Майами. Входя в безоблачное небо, трудно поверить, что этот океан может штормить. И тем не менее Палм-Бич, Пальмовый берег, получил свое название именно благодаря шторму. В 1878 году судно, шедшее из Гаваны в Барселону, груженная кокосовыми орехами, потерпела крушение именно у этих берегов. Предприимчивые жители побережья спасли груз, и вскоре побережье превратилось в пальмовые плантации. В 1911 году это место настолько понравилось миллионеру и промышленнику Флаглеру, что он решил основать здесь город. Генри Флаглер купил земли острова Палм-Бич и превратил их в город-курорт, а улицам дал название растений, например, Нарцисс, розмарин, папоротник. С тех пор Палм-Бич является излюбленным местом отдыха американских миллиардеров. Рокфеллеры, Кеннеди и Трампы уже на протяжении нескольких поколений считают Палм-Бич своим вторым домом. Американцы любят шутить, что у Рая на Земле есть точный адрес – Палм Бич, Флорида, Соединенные Штаты. В небольшом по американским меркам городке есть даже собственный аэропорт, где совершаются до 700 рейсов в сутки. палм на протяжении многих лет обустраивали для себя самые богатейшие люди планеты – кинозвезды и финансовые магнаты. Дом Дональда Трампа Мара-Ларго, который находится здесь, считается самым дорогим домом на планете. Ара Ларго был построен в 20-х годах 20 -го века в испанском и британском стиле. Для создания дворца шедевра были приглашены лучшие архитекторы Австрии, Испании, Италии и Португалии. На все самое лучшее со всего мира. Мрамор из Италии, кровельные плиты из Кубы, керамические плитки из Испании. В соответствии с постановлением Конгресса США этот комплекс был внесен в Национальный регистр исторических мест. Дональд Трамп выкупил его в частную собственность и создал на этой территории закрытый клуб для богатейших людей мира. Палм-Бич расположены по всему городу и представлены в большом разнообразии. Торговый комплекс City Place, строительство которого обошлось городу в 550 миллионов долларов, напоминает небольшой итальянский городок. На території Сіті Плейс розташувалися фірмові магазини, універмаг, 20 ресторанів, кінотеатр і навіть церква 1926 року заснування, де зараз знаходиться центр мистецтв. Самою популярною вулицею для шопінга щитається ворсавіню. Її часто порівнюють з Лос-Анджелес «Родео Драйв. Я з Нью-Йорку. Вам тут подобається? Так, мені тут подобається. В Нью-Йорку зараз холодно, а я приїхав сюди в шортах і мені тепло. Я тут відпочиваю, витрачаю гроші. Це чудове місто. Тут живуть гарні люди. Де б ви не були, але ви маєте сюди приїхати. Ви тут перше? Ні, nee, я приезжаю сюда постоянно. Это наикраешие миссии. Деб, вы не были в США? Прилетайте сюди в Палм-Бич, Ворсавиню. Я люблю вас. В переводе с английского название этой улицы звучит богатое, ценное и неудивительно, потому что это настоящий рай для шоппинга. Одежды на этой улице можно найти украшения ручной работы, китайский фарфор, изысканные картины и изящные скульптуры. Один из самых примечательных особняков Палм-Бич – это дворец вайт -Холл. Дворец вайт был построен в 1902 году и являлся свадебным подарком 72-летнего миллионера Генри своей третьей жене Мэри. Збудований більше ста років тому, цей палац був обладнаний усіма технічними досягненнями свого сторіття електричним освітленням, центральним опаленням і водопроводом. Ця віла налічувала 55 кімнат і святковий зал площею більше 400 метрів. Здесь находится музей Генри Флаглера, сыгравшего важнейшую роль в развитии восточного побережья Флориды. Генрі Морісон Флаглер американський промисловець один із засновників Стандарт. Крім того, він був ключовою фігурою в розвитку атлантичного узбережжя Флориди. В Америці він відомий як батько Майамі» і засновник палм біч. В 1876 сімдесят году генрі приїхав до Флориду. Местность ему очень понравилась, но отели и транспорт были ужасными, и Генри задумал все это изменить. Первым в январе 1888 года был построен грандиозный отель на 540 комнат. Его название – Понс де Леон Хотел. Строя во Флориде свою курортную империю, Флавлер был беспощаден. Около тисячі роботників працювали день і ніч, щоб успіть к новому зімньому сезону. Для того, щоб готель був побудований вчасно, Генрі Флаглер створив надзвичайно жорсткі умови для робітників. Під час його будівництва загинуло більше десяти осіб, які не витримали важкої праці. Але понс де Деліон Отель відкрився в назначений термін. Когда строительство было закончено, флаглер пригласил всех рабочих на банкет. Пока они веселились, флаглер приказал сжечь поселок для того, чтобы их лачуги с крышей без тростника не портили вид из окон отеля. курорта был невероятным. Пресса тут же окрестила Флориду американской ривьерой. Любимое место прогулок горожан ⁇ это сады четырех искусств. Под столь помпезным названием находится некоммерческий ботанический сад. Настоящая гордость ⁇ Палм-Бич. Четырех искусств ⁇ это парк, спроектированный в разных стилях. Среди них есть испанский сад, китайский сад, сад Мадонны и сад Камней. На территории садов, впрочем, как и во всем городе, растут великолепные тропические растения. А на сегодня все. С вами была я, Юлия Кунина. И не забывайте, в мире еще много интересного. До встречи через неделю.